Всем привет, дорогие друзья! Попросили меня повторить такую модельку кошелька. Женский маленький кошелек, одно отделение под купюры и одно отделение под карточки и прочую мелочевку. Вот что получилось. Размеры практически одинаковые. Также имеется одно отделение под карточки, монеты и одно отделение под купюры. Для пошива данного изделия использовал кожу морской змеи Коронг и кожу Краст толщиной меньше 1 мм. Хотя для данного изделия можно использовать еще тоньше кожу. Кроме того, еще использовал рамку для кошелька. Ширина данной рамки 10,5 см. И также на данной рамке имеются отверстия. Расстояние между этими отверстиями как раз 5 мм. В процессе изготовления внес некоторые изменения в выкройку, поэтому можно ее смело скачивать в описании под этим видео, распечатывать и приступать к работе. Чтобы после приклеения и вырезания у меня узор находился красиво по центру, а не наискосок на изделии, разместил листок, посмотрел, где у меня должен быть центр и пометил. Теперь после склеивания и вырезания у меня выйдет данная полоса красиво по центру. Получается, с одной стороны змейка, с другой стороны краст. Для склеивания использовал клей EcoSar 4155. Сейчас данные детали сразу обработаю финишем, так как это змейка и хочется придать ей больше блеска. Буду использовать крем Nova от Kenda Farben. Хорошо отталкивает воду и при этом еще придает красивый блеск изделиям. На данных две детали размерами 185 на 120 наношу только там, где змейка идет. На данную деталь тут идет один слой кожи краст. Соответственно, на лицевую сторону наношу. И на данную деталь размерами 175 на 95 наношу с одной стороны и с другой стороны.
Нанес 2 слоя крема, заполировал, потом нанес еще один тоненький слой и еще раз заполировал. Какая разница получается между обработанной и необработанной кожей. На данной детали, на этом урезе нанес уже грунт, нанес краску. А данные детали нужно между собой склеить. Склеиваются они следующим образом. Это карманчик. Он приклеивается одной стороной к одной детали, другой стороной к другой детали. Таким образом. А эти детали между собой склеиваются по краю. Склеивается только половина до того момента, пока есть отверстие. А с этой стороны будет вклеиваться другая деталь. Также до половины. Вклеил данный карманчик под мелочь. После этого карманчика по краю проклеиваются данные две детали уже. Тут не проклеиваю для того, чтобы потом, когда кошелек будет наполняться мелочью, он мог деформироваться, вытягиваться, помещалось побольше мелочи. И данная деталь уже вклеивается последняя в середину.
Ножиком подровнял края. Сейчас буду их обрабатывать. Буду обрабатывать до сшивания, так как после сшивания будет еще рамка. И в данных местах уже будет невозможно обработать. Грунтфиллер от Кенда Фарбен. Прошил одну сторону уже. Прошивать начинаю с центра. Один край рамки прошил. И тут заканчиваю шов. Сейчас также начинаю тут с центра. Прошиваю. Захватываю этот край рамки. И тут заканчиваю шов. Полностью прошил изделие. Дополнительно еще обработал края тут. Кнопку устанавливал уже в самую последнюю очередь. Не знал, какую поставить. Поставил капу 10 миллиметров. В принципе, неплохо сюда подходит. Пиши в комментариях, нравятся ли тебе такие маленькие кошелечки. На этом все. Пока-пока.